Вчора відбулася церемонія відкриття меморіальної дошки на честь заслуженого тренера України з боксу Олега Григор'єва. На цьому урочистому заході, який відбувся біля дому за адресою вулиця Правди, 2Б, в якому мешкав засновник Миколаївського боксу, побували і наші кореспонденти Сергій Розумяк та Вадим Кучмій. Олег Прокопович прожив дуже непросте і дуже насичене життя. Він пройшов через пекло Великої вітчизняної війни, побувавши у фашистському полоні. У повоєнні роки Григорієв заснував першу на Миколаївщині боксерську секцію, в якій займалася величезна кількість юнаків. 80 вихованців Олега Прокоповича виборювали нагороди всесоюзних та всеукраїнських змагань. 11 з них стали майстрами спорту Радянського Союзу. Найкращим же учнем Григор'єва був майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату Європи, учасник Олімпійських ігор в Мекіку Віктор Запорожець. Майже 40 років заслуженный тренер Украины Олег Григорьев, видав своему улюбленному виду спорту. С помощью Олега Праковича с участием многих энтузиастов бокса Николаевича построили прекрасную спортивную школу э, ДСШ-6 Олимпийского резерва, имеющие филиалы на старом зале Пушкинская, вот, где продолжение в память об Олеге Праковиче мы воспитываем боксеров. И эту школу, мы, эту школу мы назвали в память в Олега Прокофьевича, где висит мемориальная доска «Школа имени Олега Прокофьевича Григорьева». И я с ним познакомился где-то в 90-м году. Это очень был такой ну, добрый, отзывчивый. Он ненавязчиво всегда помогал, подсказывал. Ну, приходил на мои тренировки. я работал, он всегда так ну, как бы деликатно наставлял. И это я до сих пор помню, года три или четыре я с ним так ну, как бы общались поэтому я о нем могу сказать только очень много хороших слов. Инициатива открыть мемориальную дошку на честь Олега Григорьева належала известному миколаевскому политику Александру Жолобицкому. На цей урочистый захід депутат міської ради запросил своего друга, видатного украинского боксера Олександра Усика, который двумя днями раньше на Львів арене суперника з Південної Африки Даниэля Бриннера и выбрал титул интерконтинентального чемпиона по версии WBC. Между иншим, среди завзятих болевальников Усика были и знані Миколаївські майстри Рингу а их наставники. Саша, конечно, на три головы сильнее и в техническом плане, и во всем остальном. Этот южноафриканец. Физически, в принципе, так. Более-менее неплохо парень, но все остальное, конечно, оставляет желать лучше. Ну что тебе больше всего понравилось в манере ведения боя Александра Усика. Ну, он всегда работает первым номером. Очень хорошая у него передняя рука. Он все делает для того, для своей победы. У него очень хорошая подготовка. Хотел бы пойти по следам Александра Усика, стать чемпионом по версии WBO, каким он стал два дня назад. Смотрел? Да. Сильно, Сильно переживал? Конечно, я болел за украинского боксера. Когда он выиграл в седьмом раунде нокаута, мы смотрели все вместе. Отпраздновали каким-то образом? Да. По-мужски да. по или по-детски? По-мужски. Мы на соревнованиях в это время как раз были, ждали, посмотрели, очень радовались все, набрали силы, пошли на финал. У нас тоже утром были бои. Ну вот, выиграли много наших. Мне понравилось, как он провел апперкот. Ты теперь сам взял на заметку этот удар? Да. да. Будешь учиться? Да. Я хочу научиться, как он драться, его технике. Мы уже три года занимаемся боксом. Много были на соревнованиях. И вот у нас скоро будут сборы. Готовимся на чемпионат Украины по, ну, по молодежи. По, 20... по своему категории? Да, 2001-2002 год. Ну и что там? Ну, хотим вырасти стать кандидатами в мастера спорта. Ну, я хочу для начала э, стать чемпионом Украины и потом перейти на профессиональный бокс. Приємно, що незважаючи на втому, Олександр Усіх завітав до Миколаєва і став учасником церемонії відкриття меморіальної дошки. Але, на превеликий жаль, від будь-яких коментарів знаменитий спортсмен відмовився, на відміну від Олександра Жилобецького. Ідея, я тогда хотів. чтобы это событие вот открыл какой-то вот человек, который имеет вот сегодня, да, вот как преемство поколения, непосредственно сегодня отношение к боксу. Поэтому перезводил своему давнему товарищу Александру Усику, который сразу же согласился посетить Николаев и вот, э, поучаствовать в сегодняшнем мероприятии. Это уже, знаете, как традиция немного. Вот уже третий раз после своего боя, это было после боя в Киеве, это было после боя в Одессе, он обязательно посещает наш город. Ну вот э, сегодня вот с таким мероприятием мероприятием. Поэтому будем надеяться, что эту традицию мы будем продолжать. Сергей Розумяк, Вадим Кучмий, телевизионный новинный Миколаевщины.